царстве была улица, на которой происходило что-то неладное. Ой, Лёлик, что мы здесь делаем? Ты не видишь, смотри, какая красота! Стой-ка! Здесь же так чисто, может, на полянке поиграем? Ай, да я что-то есть хочу. Ты думаешь, что нам лучше на полянке играть? Да, конечно. Ты вообще где? О, смотри, какая погода нормальная, хорошая. Сейчас грибочков бы похавать. Лёлик, давай как не в прошлый раз ты наелся грибов и окурвил от них. Не надо уже это. Да не ссы, все будет нормально. Да, пожалуйста, давай только не сегодня грибочки. Ну ладно, стой-ка. Я что-то заметил. Это что за домики такие тут стоят? Вот мы можем туда заселиться. Да, хорошая идея, Жорик. И ты правильно все подметил. Да, я бы с радостью, но а вдруг там кто-то живет? Да никто там не будет жить, ты понял? Так, ты стал, а мы вот уже и подошли. Чё ты боялся, блин? Так, нужно зайти в дом. Ну, я боюсь, а вдруг там кто-нибудь живет? Ай, да, блин. Да ты хоть ничего не проверял? Жорик, ну не ссы, реально. Ну давай зайдем. Ну нет. Эй, вы, сопляки, вы что тут делаете? Это мой дом. И, Лёлик, я тебе говорил, здесь кто-то живет и очень какой-то ненормальный. Да не ссы, Жорик. Слышь ты, псина блохастая, что тут забыла вообще? И ты тут нам не указывай, что нам делать, а что нет. Вижу, ты тут смелый хомячок-то, то есть бобренок. У меня есть для тебя самый вкусный пирожок. Вот я могу тебе его дать. Пирожок деликатный. Да, я тебе говорю, съешь этот вкусный пирожок. Ну вот, и я хочу тебе кое-что сказать, Лёлик. Ну и что ты мне хочешь сказать? Что съешь вкусный пирожок? Какой вкусный пирожок. Улетаю. Такой вкусный. Что ты сделал с моим братом Лёликом? Не волнуйся, сейчас ты тоже съешь этот вкусный пирожок. Нет! Я уже мчусь за вами, бобрята. Вы в опасности. Я мчусь на своем траке. Я мчусь. Ждите, сейчас я приеду. Я уже еду. Нет, съешь, Жорик, этот вкусный пирожок. Я уже еду. Фу. Ой. Все, Жорик, я его раздавил. Давай, садись ко мне в трак. Я этого Тимоху раздавил. Давай, Жорик, садись ко мне в трак. Поедем отсюда. А как же, Лёлик? А твоего Лёлика уже накормили. Давай, садись быстро. Ну как же, мой друг? Ну блин, ладно, я не смелый, Да давай, быстрее, Жорик. Все, едем.